только, не нужны руки только. И чтобы с тачек с окон рубили наши басы, плотно наши басы. Мама любит деньги, мама любит дети, Они так хотят конфеты, и их так хотят конфеты. Конфеты в шубах под самодельный саунд. Давай двигай с нами и без правил. Никто мне по сцене не кричит красава. Я вызываю тебя на следующий раунд. Мы типа грибы, поднялась. Ну вот смотрите, что собственно получилось. Был круг из ДСП. Была вот такая деревянная бабышечка. Вот это из-под стрейча. Таких я сделал 2 штуки. Ставил одну сюда, сюда, так. 3 уголка железных на саморезы. Потом вырезал из коврового покрытия кусок, вырезал в нем дырочку, одел вот сюда. Вынул канат, намотал канат, потом заклеил макушку, забил бабышку с канатом и проклеил его клеевым пистолетом. Ну вот, собственно, что и получилось. Канат ушло 10 метров. Это можно на любом складе найти, это сделать самому, это вот выпилить электролобзик. Ну, кот доволен. Вот смотрите. Да, вот здесь я прихватил степлер. Вот смотрите.